Всем привет! С вами канал Вдали от города и я Нина Коновалова. Поздравляю вас с наступлением весны. Всем хорошего настроения и трудовых успехов на земле. А я хочу свое видео посвятить курам и марту месяцу. Итак, зима у нас в этом году оказалась сырой, дождливой, слякотной. Каждый год обычно, мы, когда такой переход с зимы на весну, когда возникает сырость, мы пропаиваем кур антибиотиком. В этом году замотались, задержались, сырость началась еще в середине февраля, а мы ее, обычно в марте, и про пропойку кур антибиотиком мы забыли. Что у нас в итоге? В итоге куры простыли. Возможно, такое случается не у всех. Я рассказываю про свой регион. В Волгоградской области у нас такая погода непредсказуемая. Может зимой лить дождь, а куры легче переносят сильные морозы, нежели слякоть, эта сырость. В общем, в итоге у нас куры простыли. Результат таков. Вчера уже одну курицу я выкинула, поскольку она погибла. И экстренно принялась лечить. Я рекомендую всем вам иметь в своей аптечке вот такой антибиотик Энронит. Это антибиотик для птиц. В общем-то, у него широкий спектр действия. И можно пропаивать не только кур, уток, индоуток, все кур, птицы, но это лекарство подходит и для кроликов. Широко используется в сельском хозяйстве. Поэтому весной и осенью, когда эта самая сырость, от 3 до 5 дней лучше пропоить кур этим антибиотиком. Один кубик на литр воды в холодную воду. Давать по утрам перед тем, как кормить их. Чем хорош этот препарат, он не влияет на яйценоскость, и этот препарат, если когда вы пропаиваете им, то яйца у кур можно не отбирать, не утилизировать, а они пригодны к употреблению. Вот я вам сейчас покажу еще одну курочку, которая также простыла, кашляет, сопли у нее, конечно, хрипит она. Мы ее забивать не будем, потому что сейчас я просто ее отсажу, она все равно уже сегодня к вечеру и погибнет. Собственно говоря, вот эта курица, уже она отошла в мир иной, сейчас я ее буду утилизировать. Вот, собственно говоря, о чем я вам говорила. Куры, как, собственно говоря, и любые другие животные, как и люди, подвержены инфекционным респираторным заболеваниям. Поэтому, чтобы не доводить до этого состояния, 2 раза в год лучше, конечно, пропаивать их антибиотиком. Это весной и осенью, когда климатические переходы, снег, дождь, ветер, холод, такая слякотная погода. Вот, собственно говоря, все, что я хотела вам рассказать. Всего доброго, до свидания.